И всем здорово, мои приветики и конфетки. Сегодня мы поиграем в Crazy снова. Так, ну давайте же уже бла-бла-бла. Боишься? Я испорчу вечеринку. Не, ветер какой-то. Мне пора будет с тобой прощаться. Так, начался. Перестань. Сегодня плакать не полагается. А где глаза? На свадьбах всегда плачут. Такой я тебя и запомню. Розовые щечки. Обе ноги левые. Сердце бьется. Значит, я для тебя скоро умру. Нет. Ага. Прости. Последний раз вижу тебя в образе человека. Это не последний раз. Так. Сейчас я... Ребят, тут какие-то помехи. Что-то на арабском. Ой. Сидим тут. Пошли, Сэм. Я очень-очень глупая. Нет, все в порядке. Нас, наверное, ищут, надо возвращаться. Сбербанк представляет О, я обосралась прям. Оформите кредит У Сбербанк. нас видео уже 2 минуты длится. Давайте-ка. Бонусами Сберспасибо ежемесячно. Кто хочет с тобой встретиться? Она растет с невероятной скоростью. Я должна заявить о преступлении. Лэкли, они идут сюда. Ой. Ребята, она близко. Очень близко. Что-то на арабском. Продолжение на 10 лайков.